сгоняем, Эдом именовася, ежеглаголица, рожение души, любодреховная. Иова на гноище слышавши о душе моя оправдавшегося, того мужеству не поревновала еси, твердого не имела еси предложения, но во всех я же веси, и ими же искусилася еси, но явилася еси нетерпеливо. И же первые на престоле, над ныне нагноище гноен, многие в чаде же славны, бесчаден и без домок напрасно, палату угогноище и виселие струпы в меняше. Царским достоинством, венцем и багряницею одеян, многоименитый человек и праведный, богатством кипя и стады, внезапно богатство, славы, царства обнищал, лишился. Аще праведен бяше он и непорочен паче всех, и не убежил обление стивога и сети. Ты же грехолюбива сущий, окаянная душе, что сотворишь, аще часому от неведомых случится найти тебе. Тело осквернися, духа коляся, весь оступився, но я как врач Христе, а моя покаяние моему врачу, а мы я чисти, покажи спаси мой, паче снега чистейша. Тело твое и кровь распинаемый, а всех положил еси слове, тело уго да мя обновиши, кровь да омыешь имя,
нераздельное существо, не слитное лицы, богословлю тебя троическое едино божество, яко едино царственное и сопрестольное, вопию ти песнь великую, вышних трикупа песнословию. И рождающий, и девствующий, и пребывающий обоюду естеством дева, рождейся, обновляет законы естества, утроба же рождает нерождающее. Бог, и где же хочет, побеждается естества, чьи творит Бог велико хочет. Твоими.
сношаше огонь Богу непорочный, нелестный, но Афнифи не есть, яко ты душе приношаху чуждие Богу оскверненное житие. Яко тяжкий нравом фараону горкому бых владыка и они и амбри душею и телом подружен к уму, но помоси ми. Палуб ты месився окаянный умом, а мы мя владыка банью моих слез молю тебя, плоти мои и одежду убели, я во сне. Аще испытаю моя дела спаси, всякого человека, превзошедши грехами себе злю, я до разума мудрству, если греши, не неведение. Ослабими, яко естеством чистый, сам сей един, и ин разве тебе никто же есть, кроме скверный. Мне ради Бог сей вообразился и земля, показал еси чудеса, исцелив прокаженные и расслабленно гостегнув, кровоточивые ток уставил еси спасе прикосновением рис. Кровоточивую подражая каянной душе, притецы, удержи аметы Христовы, да избавившися ран и услышишь от Него, вера твоя спасетя. Иисус, нищащую подражая душе, приди, припади к ногам Иисусовым, да тебя исправит, и доходишь и право стези Господни. Аще и кланясь еси глубокий, владыка Господи, источи ми воду из пречистых твоих жил, да яко самарянина не к тому пия и жажду, жизни по струи источающую. Силуам да будут ми слезы моя, владыка Господи, да умыю я зеницы сердца и вижду тебя умно света предвечно. Несравненным желанием всебогатое древо возжелевше поклонитесь животному, сподобилось еси желание, сподобие уба и мне улучите вышние славы. Струи иорданские пришедшие обрела еси покой безболезненный, плоти сласти избежавши, и я же и нас изми твоими молитвами преподобная. Яко пастырь изрядивши Андрея премудрее избранно сущий тебя, любовью, верию и страхом молю, твоими молитвами спасение улучите и жизнь вечную. Я Троица
Бенедиктины иногда и трестаты. Неразумная душе произволение имела еси, яко прежний Израиль, божественные обоманны предсудила еси бессловесная, любословная страстей объедение. Младенцы душе предпочла еси хананейских мыслей, паче жилы камени, из него же премудрости река, яко чаша проливает доки богословия. Свиная мяса и котлы египетскую пищу, паче небесные предсудила еси душе моя, яко же древние неразумние люди в пустыне. Яко удали Моисей раб твой жезлом камень, образно животворивая ребра твоя прообразовавшая, из них же все питие жизни спасе почерпая. Испытай душе и смотряй, яко же Иисус нави на обетование землю какова есть, и вселися в ню благозаконие. Восстань и повари, яко Иисуса молитва, плотские страсти и гаваниты, лестные помыслы, присно побеждающие. Приди времени текущее естество, яко прежде ковчег и земли он и буди во одержание обетования душе, Бог повелевает. Яко спас меси Петра, возопивши спаси, предварив мя спаси от зверя избави, простер твою руку и возведи из глубины греховные. Пристанище тебе, мутишное, владыка, владыка Христе, но от незаходимых глубин греха и отчаяния мя предвори, избави. Аз есть спаси, юже погубил, если древле царскую драхму, но в жертв светильник притечу твоего словия, взыщи и обрящи твой образ. До страстей пламень угасивши слез камни источила еси присно Марии, душею распалаема, их же благодать подашь, им
покаявшийся Богу. Давид иногда вопросил, писав пять на иконе песни, верующий тебя не обличает, еже содея забыть, помилуй мя, тебе по единому согрешив, всех Богу сам очисти мя. И вот я, нашавшийся на колеснице замоны, когда прибрашься к Тельцу, то, чем коснуся, Божиим искусися гневом, но да будет знамение убежавшей душе, почитай божественное честное. Слышала ли себе солома, как на естество воста, познала ли си того скверное деяние, и вижа скверни ложа Давида отца, но ты подражала ли си того страстное и любосластное стремление. Покорила ли си неработное твое достоинство телу твоему, и нога по Ахитофела обретши врага душе, снизшла еси сего совета, но сия рассыпа сам Христос, да ты всяко спасешься. Соломон чудный, благодати, премудрости исполненный, сей лукавый иногда пред Богом сотворив, отступи от Него. Ему же ты, проклятым твоим житием душе, уподобилась еси. Сластни влеком страстей своих оскверняшися, увы, мне, рачитель премудрости,
припадаю и приношу тебе, яко же слезы, глаголы моя, согрешив, яко не согреши блудница и беззаконного, яко иный никто же на земли, но ущедри, владыка, творение твое, ибо зови меня. Погребов образ твой, растлил заповедь твою, вся помрачися доброта, и страстни угасися спаси свеща, но ущедрив воздашь мне, яко же поет Давид радование. Обратися, покайся, открый сокровенное, глаголи Богу всеведущему, ты весь и моя тайная едини спасе, но сам меня помилуй, я даже поверю.
Бога. Ты же, о душе моя, сияние причастилося еси благодати за невоздержание. Соманите, да иногда праведного ученики о душе нравом благим. Ты же не ввела еси в дом ни странно, ни путника, тем же чертогое зринешися вон рыда. Окаянная разом скверни всегда душе, его же сребролюбие отложи поне на старость, бегай ты енского огня, отступивши злых твоих. Ты оси душе поревновавши, сего прокажения в себе стяжала еси сугубо, безместные помыслиши, беззаконные жилищи, остави я жилимаши и притецы к покаянию. И невидимы душе слышала еси, кающиеся Богу вретищем и пепелом, сих не подражала еси, но явилась еси злейшая всех, прежде закона и по законе прегрешивший. Кроме плана слышала еси Еремию душе, драка сегодня рыданьего пьюща и слез ищуща, подражай сего плачевное житие и спасевшийся. Иона в Парсис побеже, проразумев обращение Ниневитина, разумев, яко пророк Божий благоутробие, тем же ревноваше пророчеству не солгатися. Даниила брови слышала еси, как закради уста душе зверей, увидела еси, как отрацы же Азарии, погасиша верою печи пламень горящий. Ветхого завета вся приведовки душе к подобию, подражай праведные боголюбивые деяния, избегни же пати лукавых грехов. Правосудие спаси, помилуй.